Кашель – это защитная реакция организма, но как определить, это острый или хронический кашель? По российским клиническим рекомендациям кашель длительностью до 4 недель является острым и может быть вызван несколькими причинами, такие как вирусные инфекции, например, простуда или грипп, аллергические реакции, либо инородное тело в дыхательных путях. Кашель длительностью более 8 недель является хроническим. Основными причинами, вызывающими такой кашель, могут быть обострение хронического бронхита и другие заболевания легких, рефлюкс-эзофагит или ГЭРБ, наличие астмы, либо побочное действие некоторых лекарственных препаратов. Острый кашель проходит сам по себе, хронический же требует необходимой диагностики. Поэтому, если ваш кашель затянулся, необходимо обратиться к врачу, ведь своевременная диагностика – это залог к успешному лечению. Не забывайте подписываться на мой YouTube и Telegram каналы, впереди вас ждет только интересное.